Здравствуйте, я Николай Смирнов, исполняю песни собственного сочинения. Кто захочет их сделать профессионально, буду очень рад. Песня называется «День здоровья на заводе». День здоровья на заводе вспоминаем иногда, прозвище его в народе «Тараканье бега». Явка стопроцентная, галочка заветная, нет тут беззакония, полная гармония. Вася электромонтер время засекает, местный фоторепортер камера снимает. Полные худые, сутулые, хромые, 100-метровку пробегают, настроение поднимают. Слесарь брюки засучил, старту подгребает, горло чем-то промочил, икрами играет. Он наверняка спортсмен, может даже рекордсмен, ложкой ест плутоний, пьет сплошной мельдоний. Сразу пятую врубил, аж земля трясется, скорость звука победил, с ветерком несется. Правая нога быстрей, левой не успеть за ней, сделал в воздухе шпагат, мягко рухнул на асфальт. Очень к финишу спешил, жалко, не управился, ползавода рассмешил, но зато прославился, премиально награжден, знаменитый чемпион. То, о чем мечтается, не всегда сбывается.